Здравствуйте. Я хотел бы рассказать сегодня об важной технической составляющей камина, а именно о топке. Каминная топка служит человеку на протяжении многих веков и представляет из себя выполнены из чугуна. Топки качественные и выполнены по самым современным чугунно-литейным технологиям. Эти топки долговечны, гарантия, как правило, дается производителями 5 лет и более, а срок службы 25 лет. Физики различают так называемую лучистую энергию, за счет которой в основном и отапливается помещение с открытым камином, и энергию тепловую, сохраняющуюся в топке за жаропрочным стеклом. В закрытых каминах, в отличие от открытых, гораздо эффективнее используется энергия сгорающих дров. В традиционном камине вся тепловая мощность расходуется на создание тяги, вот за исключением 10%, которые в виде лучистой энергии попадают в каминный зал. Здесь поток воздуха, который обтекает топку вдоль задней и боковых стенок, нагревается и возвращается обратно в помещение через вентиляционные решетки, и таким образом тепловая энергия на 80% остается в помещении. Ну и, конечно, не надо забывать о том, что закрытая топка обеспечивает гораздо более высокую пожаробезопасность. Вы в любой момент можете спокойно оставить горящий камин без присмотра, только не забудьте закрыть дверцу. Сейчас я хотел бы поговорить с вами о топках, которые выполнены по современным технологиям из таких материалов, как сталь, шамот и вермикулит. Это топки немецкого производства. Давайте к ним подойдем. Итак, стальные топки из Германии. В отличие от чугунных топок, здесь сталь несет только конструктивные функции. Топка сделана из стальных листов, сваренных между собой. Сталь защищена от высокотемпературного воздействия шамотной футировкой. Это материал на основе глины, который, в свою очередь, эффективно воспринимает все тепловые нагрузки при работе камина. Сталь всегда считалась недостаточно жаропрочным материалом, чтобы делать из нее каминные топки. И действительно, чугун служит гораздо дольше, но из него невозможно сделать такую большую топку, чтобы камин мог использоваться в помещении площадью более 100 квадратных метров. Наиболее современные технические решения находятся на стыке технологий. Давайте я вам покажу топки, которые выполнены из стали и при этом имеют чугунные элементы в наиболее удачном сочетании. Топки из Эльзаса. Как мы видим, эти топки сочетают в себе стальной корпус, он будет виден, если я подниму дверцу, и чугунную внутреннюю отделку, скомбинированную с так называемым рефрактором. Камень, который используется в сталелитейной промышленности и, соответственно, обладает очень высокой температурной стойкостью. Система подъема стекла позволяет одним легким движением превратить топку закрытую в топку, ничем не отличающуюся от традиционных открытых топок, а зачастую и превосходящую их благодаря такой вот интересной форме, где огонь вынесен максимально в каминный зал, и боковые стенки не мешают общению с живым пламенем. Этот камин обладает так называемым подовым горением. То есть у него нет колосниковой решетки, а горение происходит непосредственно на дне топочной камеры. Это позволяет добиться высокой температуры сгорания и, соответственно, более полного прогорания дров. Топками начального уровня можно назвать чугунные топки из Франции. Топками среднего и высокого уровня мы можем назвать немецкие
немецкие топки из стали, и топки из Эльзаса – это ультрасовременное решение для покупателей, которые хотели бы видеть у себя все самое новое, совершенное, ну и, в общем-то, дорогое. Камины, о которых мы говорим сегодня, производятся в Европе, где действуют строгие строительные нормы, по которым камин должен быть оборудован собственной системой вентиляции с забором наружного воздуха. И этот воздух может стать хорошим подспорьем в деле повышения эффективности сгорания дров. Такой процесс называется вторичным дожигом, и для его осуществления топка оборудуется системой тонких трубочек, в которых наружный воздух еще и успевает нагреться прежде, чем попадет внутрь.